Белорусские инновационные нагревательные полы. Аналогов нет в СНГ. В основе карбоновый кабель, который способен выдержать температуру до 1700 градусов Цельсия. Это делает их надежными и безопасными для использования в различных условиях. И область применения широкая, от жилых помещений до АПК. Люди сделали посев, культуры в парнике. В мае пришли заморозки, и все культуры погибли. Вот эта система делает безопасным наши посевы. И в сельском хозяйстве, в птичниках, там, где разводят цыплят, там, где разводят телят, там, где разводят поросят, для подогрева яслей, вот это экономичный способ, решить вопрос выращивания молодняка.